Второй. Где тут? Да. Что тут гильзы где-то вниз? Да. Сегодня в 0 часов 10 минут дежурному Царичанского отдела милиции с УДСО поступила информация о том, что у них пропала связь с автомобилем, как перевозившим деньги из Киева в Днепропетровск. Автомобиль принадлежит одному из коммерческих банков. Пропала связь в районе села Лешковка от района. Это въезд в Невровскую область со стороны Полтавы. Был обнаружен автомобиль, инкассаторский Volkswagen, который находился в кювете. Внешне был поврежден с обоих сторон. Предварительно попадание из гранатомета и автоматического оружия. Возле автомобиля находилось тело водителя. И в салоне тела еще трех работников. Из них два работника банка и один работник УДСО. В сейф в машине вскрыт, денег на месте не обнаружено. Машина, которая двигалась по территории Полтавской области в сторону Днепропетровска, в районе села Бродчина, Полтавской области, это въезд в Днепропетровскую область, была засада. Было сделано порядка трех выстрелов с гранатомета, с огнестрельного оружия по автомобилю. Автомобиль бронированный, все-таки проехал. И повторная засада была возле шела Лешковка Днепропетровской области уже. Гранатометный выстрел. Здесь автомобиль был остановлен и подожжен, в принципе, горел он изнутри. -за. за данным фактом следственным отделом Циричанского отдела милиции открыло, открыто криминальное производство за частью 2 100, статьи 115. Это умышленное убийство группы лиц из корыстных побуждений.